Остання поїздка на тролейбусі Троуза Зіу 9 618-02. На цьому біжимо. Так, побіжали, давай. повезло. А, я думал, что это 20... 49, но ну, это тоже скидывается. Так это тоже. Мы троса. уже сели на троллейбус, так что через пару минут будем тоже на вокзале. А, на второй нам за попалось. Да. Иди, я снимаю. Спасибо. Ну, общем, скоро вот так вот роза. Это эти удивит, но с маской от розы. У некоторых еще и редуктора другие, заводские, такие расстроенные. Ну, как сказать? Расстроена. Ну, мечта да, завод Все рас... из-за Максима. Симбочка его фоткал. Да, его фоткал, но на условке, они а не у него. О, вот это Аленчик. Хоть не спринтер. И сразу две двери ручные. Нет, у него там одна... а, да, да, вот такие мне, кстати, не очень. Для меня идеал это, если хотя бы одна дверь автоматическая. Это точно. Там вот А20 топ с автоматической. Я сидел. Сид Я сюда. На наступ не выходим уже. А ты, Женя, ко мне. Ладно. У нас тут на вроде наша. Что... Вроде ну да, потому что контакт на Сида Еде. Так мы здесь уже, кстати, утром садились, помнишь? Да, помню. Я хотел, чтобы вы лучше заразили, но, чтобы то я заведовал. Они заводские. Да. А, и шимбайские, они немножечко другие. Ну, они не расстроены, они, так сказать, специфические. Очень специфические. Но обычно такие редуктора в Украине не приживаются. В основном вот такие приживают. Потому что они надежные. Намного ЗИ уставили, шкоды. Привыкли шкрабе, а не к Ишимбаю. Вот, и пожалуйста. Это мосты, кстати, что. Я просто подумал, что это... Белых скот в Житомире давно нет. А вро... Единственные белые скоты, где остались, то разве что музейные. Потому что все им перекрасили в свою, ливрею, ливре, рекламу. Так что вот так вот. 22. Вот этот? А я город на месте? Он там где? Он зашел в магазинчик, это здесь. О, Сафлик. Помнишь, ты говорил, Андрей, про жучка? Помнишь? Хорошо так сказал. Хотя у нас они были белосиними. Хотя в Киеве... О, выходим здесь. Он чуть-чуть дальше. Е... О, 1Б. Ай. А в Харькові щось з планетарними. Щоб ти розумів, Женя. Топчара. Остання поїздка в Житомирі була на 7 тролейбусі. На сьогодні все. Усім пока, підписуйтесь на канал. Ось ще один Zio 9, але вже звичайний.